Слышишь песню Куруча, это родина твоя. Слышишь голос соловья, это родина твоя. Руки твоей матери, звон дождей и шум ветвей. И в лесу смородина, это тоже твоя родина. Я узнал, что у меня есть огромная семья. И тропинка, и сок, в поле каждый колосок. Речка, небо голубое, это все мое родное. Это родина моя, всех люблю на свете я. Что мы родиной зовем? Дом, где мы с тобой живем. И березки, вдоль которых рядом с мамой мы идем. Что мы родиной зовем? Поле с тонким колоском. Наши праздники и песни, теплый вечер за окном. Что мы родиной зовем? Все, что в сердце бережем. И под небом синим-синим флаг России над Кремлем. Если скажут слово «родина», сразу в памяти встает старый дом в саду смородина. Толстый тополь у ворот, у реки березка склонится и ромашковый бугор. А другим, наверное, вспомнится свой родной московский двор. В лужах первые кораблики, где недавно был каток, и большой соседней фабрики громкий радостный гудок. Или степь от маков красная, золотая целина. Родина бывает разная, для всех она одна. Слышишь песню ручейка, это родина твоя. Слышишь голос соловья, это родина твоя. Руки матери твоей, звон дождей и шум ветвей. И в лесу смородина, это тоже родина. И красиво, и богато наша родина, ребята. Долго ехать от столицы до любой ее границы. Все вокруг свое родное, голый степень, леса, дексел коня голубое, голубые небеса. Каждый город сердцу дох, дох каждый сельский дом. Все в боях когда-то взято и убочено трудом. Роса состоит из лосинок, из капелек пара туман. Песок из мельчайших песчинок, Россия из россиян. У радуги нет половинок, если волна, то волна. И нету полуросинок, вот так и Россия одна. Очень много слов на свете, как снежинку зимы. Но возьмем, к примеру, эти слова «я» и слово «мы». Я на свете одиноко, я не очень много прока. Одному или одной трудно справиться с бедой. Слово «мы» сильнее, чем «я». Мы семья, и мы друзья. Мы народ, и мы едины, вместе мы непобедимы. Жут в России разве, народ за сдавних пор. Один тайга по нраву, других степной простор. У каждого народа язык свой и наряд. Один черкеску носит, другой надел халат. Один рыбак с рождения, другой оленевод. Один кумыс готовит, другой готовит мед. Одни мели осень, другие мели весна. А родина Россия у нас на всех одна. Как повезло тебе и мне! Все одна семья, куда ни глянь, кругом.